Ребята, я сделала настоящую стиральную машинку из чайника. Сейчас я покажу, как она работает. На примере такого вот постельного белья. Мы берем его, закладываем вовнутрь. Вот, тут выбор программ. Берем воду и заливаем. Так, льем. Так, теперь закрываем воду. Так, теперь начинаем это вращать. Так, теперь мы закрываем, включаем машинку, выбираем режим синтетика, старт, и все, и машинка стирает.